Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я играю в Майнкрафт, и сегодня мы будем строить офигенный дом, как я знаю. Что ж, будем мы строить, конечно же, в плоском мире, потому что в обычном мире нету места для моего домика, потому что мой старый домик разрушил, пока я не начал снимать. Ну и железные големы атакуют криперов. Вы знали это? И еще что? Первая версия Майнкрафта была создана за 6 дней. Боги или человек, который греет руки, например. Или маршмеллоу делает. Ну, давай больше маршмеллоу. Раз, два, три. Так, какой же еще цвет будет? Коричневый. Ну и кнопку. И потом возьмем вещи, чтобы... Ой, точно, не оранжевый, а желтый. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну, пожалуй, двух блоков хватит. Теперь строим башку. Надеюсь, башка у меня получится, потому что я не так уж хорошо. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. И вообще, я передумал там, когда сказал офигенный дом строить. Я передумал и захотел сразу мальчика построить, который так. Ой, кнопки убираю. Извините, это просто мои родственники телевизор включили, и там реклама идет. Раз, два, три. И вот так. Тело построили. Так. Пол-пол. Пол-пол-полки.
Вот. И вот и видео закончилось. Всем удачи, всем пока. И не забудьте поставить лайк и нажать на подписаться и нажать на колокольчик. Всем до скорых встреч и всем пока.